Я шел за ребятами позади, так как вообще плохо ориентировался. Снега насыпало очень много, поэтому под ногами кроме снега ничего не было видно. И тут я почувствовал, что одна моя нога провалилась, и я не могу ее вытащить самостоятельно. Пока я пробовал как-то себе помочь, мои друзья уже ушли вперед. Стая волков не прошла мимо меня во время вьюги, когда я нуждался в помощи, они согрели меня и вывели из леса. Я начал им кричать, но они меня не слышали из-за сильной вьюги. Уже через несколько минут мне стало очень страшно, я понимал, что мои друзья уже далеко, и кричать им было бесполезно. Я все еще пробовал вытащить ногу, но у меня ничего не получилось. Мне становилось холодно, от мороза и снега я уже не мог сидеть, и я упал. Мои руки меня не слушались, мне казалось, что я замерз насквозь. От мороза мое сознание начало путаться, я почти не чувствовал холода, но где-то глубоко я понимал, что это все иллюзия, самосохранение организма. И тут вдали я заметил, что ко мне кто-то приближается, сначала я обрадовался, я подумал, что друзья за мной вернулись. Но как только до меня им оставалось около метра, я понял, что это не они, это были волки. Один волк сел недалеко от меня, и у меня началась паника, я снова пытался вытащить ногу, я не знал, что мне делать, я начал кричать на них, но они не уходили. Я про себя решил, что это все. И тут первый волк встал и начал идти ко мне, за ним пошли еще несколько волков. Я посмотрел волку в глаза и оцепенел. Я боялся пошевелиться. Я лег на снег и спрятал свою голову в руки. И тут я почувствовал, как на меня лег один волк, потом второй и за ним все остальные. С каждой секундой мне становилось теплее, через мгновение я поднял голову, все волки лежали на мне. В их глазах не было злобы, и я понял, что они мне помогают выжить в эту непогоду. Я перестал их бояться, и у меня к ним появилось очень сильное уважение и благодарность. Через несколько часов вьюга закончилась, я полностью согрелся. Волки встали с меня, но они никуда не уходили. Первый волк подошел к моей ноге и начал копать снег. Тогда я увидел, что моя нога застряла между корнями деревьев. Стая волков не прошла мимо меня во время вьюги, когда я нуждался в помощи, они согрели меня и вывели из леса. Я начал пробовать высунуть ногу, и у меня получилось. Из-за снега я не видел, что держит мою ногу, и в какую сторону мне ее двигать, чтобы вытащить. Благодаря волкам, я и согрелся, они не дали мне замерзнуть в этом лесу, и спасли мою ногу. Волки начали пятиться назад, и я понял, что они зовут меня за собой, ведь я совсем не знал дороги. Я последовал за ними, и они вывели меня из леса на трассу. Я поймал машину, и водитель довез меня до места назначения. Я тогда много думал о том, что никогда не стану охотником. И в тот день я не охотился, а просто шел за компанию с друзьями. Если бы не волки, меня бы сейчас не было. Мне уже 60 лет, и эту историю я не устаю рассказывать своим детям и внукам. В моей семье нет ни одного охотника, а напротив, все очень любят животных и помогают им при удобном случае. Также со мной живет пес, которого я подобрал на улице, он очень предан мне, но он очень стар. А кличка у него Волк. Дорогие друзья, если вам понравилось видео, поставьте лайк, а также подписывайтесь на канал, где найдете еще много интересного.